Всем привет, добро пожаловать на новое видео. Небольшую видеореакцию хотел я для вас записать, так как я наткнулся на видео, где Моргенштерн поет песню «Шамана, я русский». Хотя я не фанат Моргенштерна, но все-таки давайте вместе послушаем, как он исполнит эту песню. Хотя минута и длится видео, довольно короткое видео, давайте вместе послушаем сразу. Приступаем, надеюсь, будет видео хорошо слышно. Поехали. Вдыхаю этот воздух, солнце. Извиняюсь, я нажимаю на паузу. Вот знаете, вот начало мне уже нравится. Вот так как он эту песню, он по-другому ее поет, так как он ее, знаете, поет так расслабленно и довольно, знаете, ну, передается совсем по-другому песня, когда он пытается просто на расслабоне спеть эту песню. Не, мне нравится уже начало. Небес смотрит на меня. Надо мной летает вольный ветер, он такой же, как и я. И хочется просто любить и дышать, и мне другого не нужно. Такой, какой есть, и меня не сломать, и все потому что я русский. Я иду неплохо, конца. Мне очень нравится. Я русский, моя кровь отдаться. Ну да, конечно, концовка так себе, да, но все-таки, признаюсь, мне очень понравилось. Хоть это и короткое, такой короткий отрывок, но то, что спел Моргенштерн песню «Шаман, я русский» в таком исполнении, мне она очень нравится. Напишите ваше мнение, будет интересно почитать, как вам такое исполнение. Как по мне, это очень хорошо, прям, это, не знаю, мне прям реально зашло такое. Жалко, конечно, что у нас видео длится только минуту, и мы не сможем послушать всю песню, но на гитаре песня «Я русский» от Шамана звучит прям идеально, под кавер так, исполняя ее. Мне понравилось прям нереально круто. Пишите ваше мнение в комментарии, что вы думаете о этому исполнению Моргенштерна. Будет прям интересно почитать ваше мнение. Спасибо вам за внимание. Мы увидимся с вами. Давайте. Пока.